Популярная певица Вера Брежнева решилась на неожиданный эксперимент. Она покрасила волосы в модный сейчас розовый цвет. Несколько фото в новом и весьма смелом образе она опубликовала в своем аккаунте в Instagram и подписала их цвет настроения. Фанаты оценили перемены во внешнем виде Брежневой. В большинстве комментариев под записью поклонники похвалили ее за смелость, отметив, что она стала выглядеть даже нежнее и моложе, чем до этого. Хотя нашлись и те, кому цвет показался слишком ненатуральным и вызывающим. «Вера, вы красивая и приятно выглядите. Как же красиво! Классный выбор цвета! Во всех ты, душенька, нарядах хороша, ну и колорах тоже. Вас ничего не испортит. Самое красивое», — написали поклонники в комментариях. Некоторые сравнили Брежневу в новом образе с куклой Барби и с Юлией Самойловой.